Доброго дня, друзья, подписчики, наблюдатели. Чудесная страна Финляндия, 30 января 2025 года. С утра я облилась, земля. Проделала свои любимые процедуры, попила водички горячей, позанималась и поехала по делам. Вот я вернулась, мне так захотелось посидеть у камина. Это так прекрасно и здорово, что он у меня в доме есть. Я его сейчас растопила. Сейчас какую-нибудь музыку включу. И просто буду сидеть, наслаждаться огнем и отдыхать. А вам я хочу пожелать всем счастья, любви, радости, добра, света, теплоты, благополучия и благословения. Несите любовь в этот мир.